Конечно, если брать там электротранспорт, было еще много интересных разработок. Это целый ряд мотор-колес и для байка, и для велосипеда. Был в начале года получен патент на мотор-колесо для инвалидных колясок. Это и разработки в области общественного транспорта, да, там речь про троллейбус, который был модернизирован по Славянке, и про электропоезд, который стал тянуть 11 вагонов вместо 5 после модернизации по Славянке. То есть представляете, насколько увеличилась эффективность такого двигателя. Поэтому разработок действительно много, но напоминаю, что применяется технология абсолютно к любым асинхронным электродвигателям, которые окружают нас практически во всех отраслях нашей экономики и нашей жизни.